Всем привет, друзья! Вы на канале Савосин Кринж. Сейчас мы сыграем в Game of Play по вон тому боксу наклонному с самим Савосином. Вот так вот. Со мной, да. Все, сейчас мы скидываем. Давай. Первые ножи. Да блин, это прекрасно. Короче, Альберт заказывает первый. Скажет микрофон, этот мой пароль. Дай дверь открой, встречу я тебя. Обниму, любя, я так долго ждал. О тебе мечтал, ты пришла в мой дом. Чтобы остаться в нем, чтобы быть со мной. Чтобы стать женой. Трах, как по-русски брак, но о тебе то знает только Бог. Ты через порог сделай в дом прыг-скок, чтоб поймать я смог. Сделав губы чмок, ты получишь трёп и по попке шлёп. На кровать мышмяк, и там будет смак. Сделай первый вздох, сделай лишь глоток моего вина. Выпей ты до дна. Трах, тебе то. Скажешь трах и видок, чтоб я услышать смог. Скажешь трах и видок. Нифига! Не одинок. Какой счет, скажешь трах и видок. Давай еще разок. Скажешь трах и видок. Ведь я и диски ёб. Скажешь трах и видок. И я тебе твой бог. Скажешь трах и видок. Побудь со мной чуток. Скажешь трах и видок. И я у твоих ног, твоих ног. Трах тебе дох, скажи за один вдох, скажешь трах тебе дох, чтоб я услышать смог, скажешь трах тебе дох, и я не одинок, скажешь трах тебе дох, давай еще разок, скажешь трах тебе дох, ведь я и диски йог, скажешь трах тебе дох, и я тебе твой бог, скажешь трах тебе дох, побудь со мной чуток, скажешь трах тебе дох. И я твой давай скажешь трах и видок. Ведь я и не снег, скажешь трах и видок. И я тебе твой бог, скажешь трах и видок. Побудь со мной чуток, скажешь трах и видок. И я у твоих ног. А что ты сделаешь, ты со штат пиш? Ну все, Савосин победил. Альберт, что вы скажете про игру с Савосиным Ильей? Ну, как вам это поражение? Что, какие у вас вообще мысли насчет этого? Что вы будете в будущем предпринимать, чтобы дать реванш Савосину и выиграть его? Да ничего, просто негатив фиш по другой ногу научусь. Отлично, отличный план. Что? Ну и его трюки надо учиться чуть-чуть. Ну да, все правильно, да, говоришь. Вот. Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Да, всем пока.